Проспект 200-річчя Кривого Рогу не ремонтувався вже близько 50 років. І вперше буде капітальний ремонт зроблений. Тут 8 смуг авторуху, найбільша магістраль міста. Тому вже до 1 вересня ми домовилися, що до 1 вересня буде зроблений повністю капітальний ремонт. Тут буде не тільки смуги автомобільного руху, буде окрема смуга для громадського транспорту, буде посередині безпековий бар'єр, буде велодоріжки з кожного боку і будуть тротуари пішохідні. Тобто це комплексний проєкт з оновленням освітлення також, а також з оновленням тролейбусних магістралей і комунікацій. Тобто ми виносимо звідси всі комунікації водневі і буде повністю дорога відремонтована без жодного люку. Це дуже важливо, щоб не було поривів і не доводилося ремонтувати. Ви знаєте, коли є люки, постійно розкопують, закопують. Не буде люків на цій дорозі, тому ми сподіваємося, що ще там в наступні 20 років ми зможемо їздити по цій основній магістралі Кривого Рогу без перешкод по новій відремонтованій дорозі. Тому 1 вересня чекаємо на відкриття великої, найбільшої магістралі Кривого Рогу. Дякую. Главный инженер Веста Шляхбут. А как зовут вас? Бекаревич Олег Германович. На сегодняшний день произведена разборка бордюрного камня по проезжей части, демонтаж поребрика на тротуарах. Сейчас ведутся работы по установке лотков Битамакс водоотводных на проезжей части, установка водоприемных колодцев и установка бордюрного камня на разделительной полосе. А что будет? В итоге будет покрытие меняться или что вообще? Конечно, будет полностью замена асфальтобетонного покрытия, новый конструктив, замена тротуаров, поребриков, бордюр, замена освещения, то есть весь комплекс работ. Ну, за эти годы были только текущие ремонты, это ямочные ремонты, а в данный момент это капремонт будет происходить. Я Эльвира А фамилия? Новикова. Где вы живете? Я живу вот жительница микрорайона. Какого? Да. Юбилейный. В городе Кривой Рог. В городе Кривой Рог, да. Раз что делают? Ну, сейчас у нас тут идет огромный ремонт проспекта 200 лет Кривого Рога. Вот. Ну, конечно, дорога была разбита, уже нужно было ее и более ширить, как бы, более широкой сделать, да, и привести в порядок. Ну, мы, конечно, это все потерпим, но это того стоит, я считаю. Да, мы довольны тем, что дорога ремонтируется, и причем мне очень, ну и не только мне, вот и многие жители вот говорили, что нравится, что вот так вот сильно контролируется, постоянно здесь какие-то вот начальники, которые вот следят за ремонтом дороги, и молодцы рабочие тоже беспрекословно всегда как пчелки работают. Мы довольны, да, нам не мешает, мы рады, что так оно, да. Ой, а вот, кстати, по поводу, да, то, что дороги автомобильные, это одно, у нас, да, в городе они как-то еще ремонтируются, еще за ними как-то там смотрят, да, а вот то, что там, где ходят люди, вот пешеходы, да, вот эти вот дорожки, эти вот тротуарчики, то это, конечно, в таком плачевном состоянии находились, что просто вот яма на яме, и все разрыто, все подтреснуто, и, в общем, невозможно, да. Особенно, вот я думаю, пожилым людям, вот вечером даже не выйти, потому что споткнешься, нечего делать, упадешь и разобьешься, да. Поэтому, конечно, нужное дело. Я считаю, не только я, вот многие считают, что это, вот мы разговаривали с жителями тоже, это нужное дело. То есть жители Кривого Рога довольны.
Так, так, так. Це зробили така. Ну, когда такое солнце, я не знаю, какое солнце. Там жарко. Ты перед самим собой не хочешь делать говно. Тут не дело кому-то остальным посрать. Меня всегда, ну, Оксана возвращена. Не та уже Оксана. Понятно. Добрий день, колеги. Вітаю. Так, я пам'ятаю. Реконструкция ливневой канализации. Замена. Сегодняшний день ведутся работы по устройству ливневой канализации.
полоси, це в кожну сторону. Для... Зробимо і на Да, сподіваємося ще на 20 років. Це Так, ми капітальний ремонт. За кошт бюджету міста Кривого Рога винесли.